Что-то я дергаю. Больно! Что-то под левую пятку попало. Привет, инопланетяне! Я приземлился! Как там щекотно. Я точно знаю, что корабли не разговаривают. Все, я пошел искать автосервис. Ты на меня уселся. А ты кто такая? Я принцесса заколдованная. Спаси меня. Здравствуй, принцесса. Волшебное облако, преврати меня в девочку. Сейчас попробую. Спасибо, доброе облако. Мальчик, ты должен купить семечку корабля. Мальчик, ты должен купить семечку корабля. Давай посадим семечку. Я смотрю, вы собираетесь улететь на новом корабле? Да, а что? А то, что скоро Новый год. Ладно, сейчас мы тебя украсим.